Я вважаю, що ну, ну, навіть в логіку якусь не входить вирішувати питання АТО і повинен це питання розглядати виконком. А виконком відправляють відставку. Так Це що? Щоб паралізувати діяльність виконавчого комітету міста в такий доволі непростий період. А, ну интересно, только же рассказали, что следующее. Оказывается, тот, кто не пришел на сессию, это тот пособник Кремля. Вот это как бы что-то новое. Я думаю, что тот уже там, тот там как бы не контуженный на войне, а тут ну, серьезно где-то контуженный в политических страстях, я могу сказать, что О, таких как может, именно на войну от этого нельзя идти, как бы, не призывного, как бы, возраста, так, ну, такое, что они, как бы, изначально контуженные, с медкомиссией сложности, как бы. Да, в общем-то, таких людей опасно, наверное, на войну отпускать, потому что еще своих постреляют. Конечно, печально, да. что одного на сессию приглашает начальник УВД, как бы, другого, как бы, созванивается губернатор, что-то оно тут все интересно, как бы. Ну, сказали бы мне, что я кому-то что-то мешаю.